ты рядом, так близко, что я слышу твое дыхание. Так оно во мне. Это жизненная сила, что я дарю тебе. Она течет, словно река, к источнику своих бед и опасностей. Сквозь сотканные тобою преграды я иду. Я рядом, чтобы быть поглощенным твоим миром. Я хочу найти тебя. Я хочу почувствовать эту силу, разорвать ее своими истинами. Я хочу облизать твою кожу, сшитую из моих внутренностей. Мое желание сильнее, чем твой страх быть распознанным и пойманным мною. Образы тебя, что мучают мое нутро с самого детства, знакомы мне с каждым импульсом твоего существа. Я нахожу эти образы в себе и собираю их, словно цветы в венок, что шипами разрывает наготу моих иллюзий и окропляет кровью мои колени. Я содранное полотно, для тебя лишь марионетка в твоих руках, в желании постичь свое величие перед Вселенной. Здесь правит тишина, здесь слов не нужно. Как видишь, вокруг тебя нет ни единого живого. Повсюду украшения из тел, а страх впитался в стены. Искомый смысл так велик, что ни к чему твои потуги. Сильнее я, через твое смятение и притворство, вижу я живое воплощение пороков, и нет сейчас на свете воли, распознанной тобой и управляемой твоим хотением, когда в единстве при свете дня я любовался слиянием бурлящего потока жизни на твоих телах, то видел я растущее сопротивление мне и все желание закончить эту встречу так, без слабости продолжить нам в угоду. Но поднимусь же я со дна от жалких падших тел, и страхи выпущу на волю. Ведет тебя судьба, но ты не ведаешь начала. Здесь царство лжи и вечных мук. Я лишь всевластный господин. Я не пророк еще, те земли, что скрыты от глаз моих темны еще в сознании, и есть пути познания дальше этой глубины. Там воля выше сотен городов, и сила скрыта в рассказах поисков, бредущих вдаль судеб и в неизвестности путей. Я ведать желаю больше, всегда желал, спустившись в мир иной, проникшись мной из памяти зеркальной, во взгляде там ты распознал мгновение прикосновения света в храме для души. Но ты не друг, не враг мне боли. Там за краями мира я один, я воин. Но без войны теперь, без воли, я отдаю тебе ключи.